У рамках святкування 90-річного ювілею Динамо, фан-клуб та громадська організація ветерани ФК Динамо Київ організували зустріч з легендами нашого футболу Володимиром Мунтяном та Володимиром Бессоновим. У конференц-залі стадіону Динамо імені Лобановського на гостей чекав сюрприз. Два кубки володарів кубків здобути нашим клубом у 1975 та 86-му. А публіка. болельщики, як вони боліли? Это нечто, это, дорогие мои, это действительно на всю жизнь за, э, остается. И, наверное, не наверное а точно, и Васильич, и, я, и многие... Я был на этом и, Нет, я веду к тому, что благодаря вам в те годы, понимаете, мы плохо не могли просто играть. у теплой дружной атмосфере кумиры в вболевальники минулых років ответили на вопросы гостей и вручили подарки авторам наикращих из них. Сегодняшняя встреча – это одна из многих встреч, которые мы планируем провести в этом году. Сегодня обладатели Кубка Кубков, одни из самых леген... легенды клуба. Сегодня общались с болельщиками. У нас в ближайшее время мы планируем проводить встречи как с ветеранами клуба, так и с действующими игроками, так и с тренерским штабом, с людьми, которым есть чем поделиться с болельщиками, своими эмоциями, своим опытом, своими воспоминаниями. Сегодня было очень много молодежи, которая, как ребят, которые тренируются в Дюфыша имени Лобановского, так и ребят, которые играют в дворовой футбол. Сегодня было было много интересных вопросов которые я думаю мне сму было интересно услышать на них ответы потому что это те люди которым есть что рассказать сегодняшней молодежи и кому-то это возможно поможет в жизни. А в планах, в планах как бы 90-летия, этот год у нас будет насыщенным. Вот мы объявляем конкурс видеопоздравлений. Да, любой болельщик, это может быть как один человек, таких может быть коллектив, придумает оригинальное видео поздравление. И эти самые интересные видео поздравления будут показаны на Олимпийском на табло. У нас конкурс «Символическая сборная». То есть я считаю, что за 90 лет масса игроков была в клубе, но мы хотим сделать такую символическую сборную по мнению болельщиков. Это тоже будет интересно. Есть у нас в планах и такие встречи с обладателями золотых мечей. Я думаю, болельщикам будет очень интересно послушать Олега Блохина, Игоря Биланова, Андрея Шевченко. Поэтому планов очень много, и мы их будем в течение года реализовывать.